небольшая компания так что мы как бы испытываем технику привезенную испытываем антенну. единственное что есть проблема над нами высоководственная линия и стоит очень большой телек вот такая информация спасибо за интересное Вопросов нету в r5 у лера харитон в r5 удеара трупана Значит, Юрий, я могу сказать, вы меня проходите 40 дБ и за 40 дБ. Вот как. По-видимому, вот, вот такая игра прохождения наблюдается через бифиги достаточно такие глубокие. И вот вы проходите достаточно громко. За 40 дБ. У меня будет вопрос вам, а какая у вас мощность и что за антенна работает при Значит, может, у меня не небольшая, где-то порядка 120 ватт, 10 полных метров. Антенна стала по анализатору и где-то метров 40 от мачты находится озеро на Да, Юрий, ну, в общем-то, я нахожусь практически в таких же условиях, только у только меня мощность побольше, но вы меня слабее принимаете, суть в том, что, по-видимому, ваша антенна где-то немножко направлена. Ну, не знаю, потому что ощущение ваших 40 силатов как минимум киловатта, потому что за 40 дБ. Я нахожусь в очень хорошем месте. То есть, если взять про ландшафт сказать, он как раз для приема и для передачи. Суть в том, что я нахожусь также низина здесь, но высота да, порядка над уровнем моря, хоть если здесь у меня сто где-то порядка около 120 метров, да? Вот такая Это высота. Самое ну, вот, в общем-то, у меня рядышком станок, где-то 200 метров за него, ну, может, больше, может, так меньше, я уже не помню, рядом. А ссылающие воды, воды, которые у меня грунтовые, они находятся на глубине порядка до 3 метров. Ну, у меня колодец, представляете, колодец, вот там 3 метра до воды. А при наполнении там даже еще меньше, когда, ну, как говорят, сейчас при вот такой жаре, она все высыхает, водоюга высыхает, естественно, и вода падает. А так, также очень ощущение вот того, что вот под вот такие такой дом с морем воды, как мы говорим, да, а она мне дает очень хорошо принимать станции, потому что я практически слышу все станции. И очень рад, я удивлен. Я никогда в Белой Церкви так не принимаю станции, как принимаю вот здесь, в деревне Пархоновка. Вот такие дела. Мне также и нравится этот Также у меня высота подъема, у меня 11 метров мачта, она такая... С полтора метровых мачты, состоит Это мачта сосна с подъемником. Ну, вы знаете, такая. Сверху флагшток. И этот флагшток по центре мачты я поднимаю антенны и другие. У меня там еще инвертор на сороковку, а также треугольник на двадцатку. Так что вот такие дела. Ну, в общем-то, работаю я достаточно. Мне здесь приятно работать. Работать меня в 1990 трофик грузчик меня вот 300. Так что вот такая у меня энергетика. Слушай, Юрий, вам, конечно, рамка нужна. Светуша, в это очень хорошая антенна, но она все-таки немножечко будет принимать тепло шумноватое. Только рамка будет меньше шуметь. Она в мире. Вот тогда находится рядышком.